Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Я, свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народу. Дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини, поважати та охороняти права і свободи Честь держави. Честь держави. нести високе звання, нести високе звання. Поліцейського. поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Господа полицейские, дорогие жители замечательного города ивано франковска уважаемые гости, сегодня, наконец-то, в этом замечательном, красивом старом городе на службу заступят 208 полицейских. Они принесли ветер перемен. Я думаю, что мы вместе пойдем вперед. Уважаемые жители города, вручаю им вам, я уверена, что они будут вас защищать, но хочу еще сказать, что без вас у нас ничего не получится. Уважаемые господа полицейские, вы должны запомнить, что для вас, если вы хотите достигнуть успеха, Самое главное, как вы будете обращаться с людьми. Я хочу еще обратиться ко всем сотрудникам Национальной полиции Ивана Франковска. Мы вместе идем вперед. Я в этом уверена. У нас два врага, которого мы должны побороть. Это криминал и коррупция внутри нас те люди, которые заслуживают, я уверена, очень много людей, профессионалов, работают в национальной полиции, я лично буду их защищать. Но те, которые оскверняют наши ряды, им не место. Дорогие жители, дорогие гости, я уверена, что у нас впереди много работ. Но для этого, чтобы достигнуть самой конечной цели, надо очень много работать вместе с вами работать, потому что другого пути у нас нет. За нами наша Родина. Спасибо вам за гостеприимство. Спасибо. Мы это делаем для вас. Мы вместе построим новую страну, я уверена. Спасибо. Дякую вам. И слава Украине! Среди этих 208 208 работников патрульной полиции, 56 з них це дівчата. Це 30% управління патрульної поліції міста Івано-Франківська, будуть служити дівчата. Серед цих співробітників є 24 чоловіки і одна дівчина, які ризикували своїм життям, захищали нашу батьківщину в зоні проведення антитерористичної операції. Прошу Поаплодувати їм і дякую вам. Дякую за те, що ви захищали нас на нашій землі. Дякую, низький вам уклін. А, а якщо із вас хтось раптом попаде у небезпеку. Дядько Діма все побачить. бо високі, як смерека, ми і книгу вам даруємо, що у місті не згубитись історії, щоб вивчив і з людьми, щоб подружився. наконец-то вот это, этот ветер перемен Ивана это тоже. Я надеюсь, очень надеюсь, что с гражданским обществом, гражданами Ивана Франковского со всеми сотрудниками нацполиции, полиции у нас все получится постепенно постепенно мы будем двигаться к нашему общему целю и результату самое главное чтобы мы понимаем что за нами за нами строит наша страна наше государство а у нас другого пути нету я уверена я уверена что эти ребята которые реально заслуживают служить в полицию они покажут настоящий стан Стандарт, что значит настоящая полиция, что значит современная полиция, которая реально защищает людей. Еще раз поздравляю, дякую вам за гостеприимство. Я уверена, что мы постепенно будем двигаться вместе. Нам, как всей национальной полиции, мы как раз должны работать как одна семья. И патрульные и полицейские, и все департаменты, и все сотрудники, которые сейчас работают в национальной полиции. Я уже сказала и повторяю, лично буду защищать каждого честного полицейского. Лично я и профессионала, а те, которые оскверняют наши ряды, им не место. Мы вместе с вами, журналистами, гражданским обществом, с жителями ивано франковска они очень мудрые все. Я думаю, что у нас все получится. Спасибо вам.